Я графиня Батори. Графиня Эльжбет Батори? Да. Вы слышали обо мне? Все уважают вас и боятся. Графиня. Король должен мне огромные деньги, и мне это на руку. В чем ваша слабость, графиня? Я женщина. Я люблю красивые платья и золотые украшения. Так же, как и вы, дорогой епископ. Соглашусь, большинство женщин слабы, и эта слабость покоится в их сердцах. Хочешь завести с ним роман? Возможно. Так дерзай. Я такого никогда не испытывала. У него такая мягкая кожа. Ты увлеклась им или его юной кожей? Как ты посмел запереть меня в комнате? Она не выйдет за тебя, твоя кровь недостаточно благородна. Но я люблю ее, отец. Любовь — это миф. В этом мире любви места нет. В твоем мире. Я ждала, но ты не дал мне знака. Не нужно было показываться ему при дневном свете. Забудь его. Умоляю. Как? Моя кожа изменилась не только на вид, но и на ощупь. Как будто я помолодела. Тело было обескровлено. Там живут демоны. А может, графиня есть демон? Мы будем сильнее, чем отчаяние твоего отца, который хотел разрушить нашу любовь. Жюли Делпи, Уильям Хёрт, Даниэль Брюль. В фильме Жюли Делпи «Графиня». Господи, разве желать сохранить красоту — это такой грех? Смотрите на DVD.